Да, алло. Да. Устрой. Алло. У меня вторая линия. Устрой. 10 фур на эльфивая вижу. Да, там вы увидите Тэшку. Подождите, у меня третья линия. Пошли. Алло. Да. Пошли. Подождите, тут какой-то голос. Пошли. А сатуешь? Серафим. Мой бывший папа. Бывший. Мать бывшая. Я твой папа. Она просто гуляла, блядь. Серафим, уйди от Шлюха. меня. У тебя путь окаянаться. Ну, Серафим, Максим. уйди от меня. Ну, Максим. У тебя Ну, путь Максим. окаянаться. Серафим. Скуза, Серафим, отойди от меня, Серафим. Серафим. Сын наш. Это наш сын. А, пизди, Бенена нет. Бенена нет. Бенена нет. Ну давай. Бенена. Я тебя родила. Нет, Бенена. Нет. Я Я же помню, я все Помнишь, помню, потому детство? что я устрою, а ты Бенена. Помнишь, Ты рос что- на пальме, а я рос в градине, по мынку Ну, бля, гаена. ну, я же тебя Я под это эльфовой помню. вежей родила. Всё. Я на эльфовой веже вынзаю устрой, а ты А я тебя сидишь и под кушаешь ней. Бенена. На Со своим. Подожди. Мы Пошли. Не трогайте меня. Ты оттуда вылез, эй. Дай минуту. И потом оттуда. Ты помнишь, как в детстве я там тебя попу мыли? Сейчас Нет, там Сейчас я даже грязный деньги в сейчас, семью. она не слепая. Потому что я. Нету, мне нету. Ты должен со мной разговаривать. Серафим, нет. Давай как Нет, Серафим, я уже тебе не верю. семье, блядь? Семья русская. Нет, Бенена, как ты меня родила? Ты же тебя ты родила. дома. Ты росла на пальме, ты росла на Ой, блядь, я так я нагнул. пальме. Ты росла на Я пальме. твоя мама. Ты росла на пальме, да, ложно. Бля. 100 тысяч устройки шли на эльфовую вежу за 10 миллионов долларов. Сейчас типа это сделку, Да. типа на Кошливин. зелененькие эти баксы. Да, Кошливин. Эти евро. Пошли. Нет, ты Бенен, а я устрой. Между Ну, нами это- разница. ну, это Между ничего нами не- разница. это Ты ничего не Бенен, а я значит. устрой. Пошли. Нет, Секунду, Серафим. секунду. Нет, Серафим, ты русский. Дай расскажу, как тебя Чемодан вокзал, зачали. Москва, Дай Серафим, нет. дай расскажу, как тебя зачали. Ну а? Сына. Рассказать? Сына. Где мой младший брат устрой? Его уже На нет. ор... У нас На денег органы его сдали. на выпивке не было, мы его... Вы хотели меня тоже сдать. Мы Но я не сдался. Нет. Конченый сын, Сдался. блядь. Я не сдался. Как твою мать, как Я не много. сдался. Я не сдался. Я шел и кушал гайнат, чтобы расти большой устрой, пока ты сидела на его бене. Все, хорошо. Я тебе пока ты... Дай расскажу, как ты... Отсюда Как тебя вон. зачали. Ну, сколько Я можно? твоя мать. Дай расскажу. Пошел Только отсюда купил вон. тэшку. Только купил тэшку с салона, новую. И вижу, эта цыпочка идет. И присунул. И потом родился ты, ну чего ты не понимаешь? Ну, Я нет, я вылез из гравины, из церны. Из сухой церны. Даже вы ее не поливали, не удали ее. Ты помнишь, как твой муж продавал ты на каши на свою базар на маму, сыбыта? Ты на свою бенена радикаешь ну? Попробуй. Не угоняй мой автомобиль. А, вы уже едете? Вы уже ехать. Не, ну, Серафим, родили мы, конечно, этого стройчика. Все, ajoi.